Итак, сейчас я попрошу вас устроиться поудобнее, где бы вы ни были. Найдите укромное место, пусть все подождут. Ваших домашних вы можете попросить об уединении 5-минутном. Вам нужно 5 минут времени. Хорошая располагающая обстановка. Сядьте удобно, расслабьтесь. Сделайте несколько глубоких вдохов. Запомните свое состояние сейчас. И теперь я вас попрошу сделать очень простое упражнение. Мы будем издавать звук. Звук будет такой. Простой звук А. Я прошу вас услышать меня и пропеть вместе со мной. Вы делаете вдох через нос и издаете звук А. Хорошо, молодцы. А теперь еще раз. Повторите еще раз. Очень здорово, молодцы. И крайний раз я прошу вас повторить этот звук вместе со мной. А давайте теперь проанализируем, что произошло. Я на своем примере, а вы на своем. Сегодня, когда я пришла писать урок, я рассказала вам о стеснении. Я стесняюсь, и мой голос задрожал. И сейчас, когда я начала вместе с вами петь, я зазвучала. Скажите, где в теле вы почувствовали свой звук? Где он? Он в горле, он где-то в другом месте. Где он? Определите это место. А теперь скажите мне, когда я попросила вас издать этот звук, запеть, что вы почувствовали? Радость, воодушевление, стеснение, неудобство. Вы стали оглядываться по сторонам. А что подумают люди? А вдруг я не попаду в ноту? А вдруг меня кто-то услышит или не услышит? Что вы подумали? Зафиксируйте это. Можете записать, можете в памяти. Практика небольшая. А теперь скажите мне, когда я вас попросила запеть в 3-й раз, что-то изменилось в вашем звуке и в том, как вы запели? Ну, например, мое тело, да, руки потянулись вперед, к звуку добавился жест, спина выпрямилась, я почувствовала свой звук вот здесь. И я вспомнила, как мой голос дрожал до начала этого видео, когда я встретила людей. И я почувствовала, насколько сейчас я не стесняюсь, а я просто звучу, просто пою. Как было у вас? Вот это настолько простая, доступная вам практика, самодиагностика, как вы живете. Вы стесняетесь? Кого? Чего? В чем причина? Вы несовершенны? Вы не Хулио Иглесиас? Вы не Лучано Паваротти? Что вас останавливает на пути вашего звучания? Что вас останавливает издать свой звук, спеть свою песню? Какие-то еще другие мысли? Может быть, ощущение сжато в горле? А почему? Что вам не дает по жизни дышать свободно и глубоко, через нос, как дышат все певцы? Что мешает? Может быть, нет ответа сейчас, но просто заметьте. Вот сейчас это диагностическая практика на вот этом бесплатном вводном уроке, чтобы показать вам силу инструмента вашего голоса. Что же, в комментариях, пожалуйста, напишите свои отзывы
Вот по тем шагам, что я озвучила, что вы поняли всего за 3 минуты общения со мной? Тотально 5, totally 5 minutes, но пели мы, может быть, 3, да? Что вы поняли? Посмотрите на свои ответы, и посмотрите на ценность этой практики, и задайте себе вопрос, готова ли я научиться пользоваться своим голосом как инструментом самоисцеления, самопознания и самодиагностики. Если да, то я приглашаю тебя присоединиться к курсу. Его стоимость точно тебя не удивит. Это то, что ты точно можешь себе позволить. Может быть, отказавшись от пары чашек кофе в день, а может быть и вообще ни от чего не отказываясь. Может быть, вместо того, чтобы купить очередную вещь, которая тебя порадует на какое-то время. Если ты увидел ценность этого инструмента, я приглашаю тебя принять участие в курсе. Регистрируйся на курс. Я жду тебя. Я с радостью буду делиться всем тем, что я узнала, познала, и всем тем, что помогло мне сейчас жить вот так, в свои 40 лет выглядеть вот так, без макияжа и укладки, потому что в Африке ее нет, чувствовать себя вот так, как я себя чувствую, быть свободной, петь перед другими, выражать свои мысли перед другими, жить радостной, счастливой и полноценной жизнью. Увидимся на курсе.